И еще я могу прочитать такой, как у нас это называется, бредогенератор. Но все же знают песню, которую в свое время только ленивый не пел, про «Выйду ночью в поле с конем». Да? Вот, только ленивый уже над ней не издевался. Ну и мы тоже, мы не ленивые, мы поиздеваемся. Это мы с подругой еще во время учебы в институте, мы что-то готовились к каким-то экзаменам, уже ум за разум заходит, а вы же представляете, что такое филология, да, это что, такие списки литературы. Есть анекдот хороший, как в библиотеке встречаются студент-филолог и студент-юрист. И студент-филолог несет большую-большую стопку книг, и юрист так на него так с пониманием говорит: «О, это что, литература к сессии?» Он говорит: «Да ты что, смеешься? Это список литературы». Это за дело. И вот мы, значит, готовились к этим сумасшедшим экзаменам, потом поняли, что времени 7 утра, мы не ложились, и в прошлые 7 утра мы что-то тоже не ложились, и уже ложиться смысла нет вообще, в общем. И, короче говоря, вот появилась вот эта песня, петь я ее не буду, потому что это выше моих сил, я просто прочитаю. Так, сейчас у меня телефон не хочет ее показывать, но сейчас. Итак, значит, выйду ночью в поле с ежом. Мы с ежом уж точно зажжем. Вся дрожит земля, вянет конопля, если мы с ежом выходим в поля. Сяду я верхом на ежа, весь от счастья тихо дрожа. Сидя на еже, прямо голый же, я подумаю: прощай, Фаберже. Выйду ночью в поле с козой, чую, пахнет дело грозой. Ведь сия коза очень борза и плюется, как змеюка гюрза. Сяду я верхом на козу, гордость засияет в глазу. Сидя на козе, с гордостью в глазе, поразмыслю о великой стезе. Выйду ночью в поле с быком, запасаться впрок молоком. Мы пойдем в луга просвещать врага, у кого из нас длиннее рога. Сяду я верхом на быка. Жизнь моя была коротка, потому что бык эдак не привык, хоть с копытами, а все же мужик. Выйду в поле я с верблюдом, далеко-далеко мой дом. Если будет люд, дикий встречный люд, уж мы им докажем, кто здесь верблюд. Я на верблюда заберусь, заждалась нас матушка Русь. Нынче верблюдей больше, чем людей, да и тех не отличишь от сорока. Выйду ночью в поле один, без любых возможных скотин, без быков, ежей и без фабержей, кто-то станет мне легко на душе.